Год вот назад народы Беларуси, разом с народами России, скинули ярмо российского национализма. И на тяжей прости Беларусь. Не пытающийся народу, скинул наш край у пожар войны, якая часто виновала города и вёски Беларуси. Теперь мы, Рада Белорусской Народной Республики, скидаем с родного края опошнее ярмо державной залежности, якой Балта, Накинули российские сары на наш больный и незалежный край. От этого часу Белорусская Народная Республика отношается незалежной и больной державой. Сами народы Беларуси, у особи своего установших осоему, постановить на будущих державных с Беларуси. на моцы гэтага траці силу стар дзяжаўныя якія далі магчымасць чужому ураду подписать і за Беарусь трактату верасці что забівае на смерть беларускі народ дзелячы зямлю яго на часткирад на беларускай народной республики мае войти в односины с зацикавленными сторонами, же им переглядеть тую частину трактату, трактата, якая дотышить Беларуси и подписать мирную умову с всеми воевавшими державами. Белорусская Народная Республика повинна обнять все земли, где живет и мая лишь боговую белорусский народ. А власть, Могилевшину, белорусские части, Меньшины, Гродишины, Гродной, Белостокшины, Белешины, Витевшины, Смоленщины, все Сумежные части, соседние губерния, заселенные Беларуси. Белорусская Народная Республика, поддерживает все эти правы и больности громадян и народов Беларуси, которые обвешены в основной грамотой от 9 сакровика 1918 года обвешающая об незалежности Белорусской Народной Республики, рада Е покладая свои надеи на то, что все любящие волю народы да помогут белорусскому народу в полной мере здесь его политичные, политичные державные идеалы. Рада Белорусской Народной Республики дана умеющим белорусским 25 сентября 1918 -го года. Живем!